На сегодняшний день э, в городе Вы говорите генплан, всего осталось 1500 гектаров. Вся остальная территория находится за межемалом, 1700. До Вашего прихода было 3700. Я Вам под своё направление... Подождите. До Вашего прихода... Владимир Данилович, на сегодняшний день в Арпине 1700 гектаров. Вся остальная территория находится за межами. Я сегодня был в Дашкомземе, я сегодня встречался у Тимченко в Дашкомземе, я сегодня встречался с Горбачевым. Конкретно четкий ответ. В Арпине больше земли не будет. Это ваша заслуга. Прокомментируйте, как вы собрались на сегодняшний день рассказывать людям про генеральный план. Вы рассказываете о том, что вы сможете удовлетворить какие-то потребности. А на сегодняшний день есть реальный факт. И я вас об этом предупреждал, как вы на сегодняшний день, завтра будете смотреть людям в глаза. Значит, комментируй, мне, мне прекрасно было смотреть, потому что мне нет. Сейчас рассказали. Вы задали вопрос. В 2000 году сессия областного совета погодилась с мешами места и дня 3700 деталей. Так или не так? Вы были при 1700-х Появляется садник. я не знаю, Ваши там заслуги или не Ваши. Нет, появляется пирог при Вас. Владимир Данилович, Садник подписывал индекс на кадастровую карту. Когда мы собрали, еще месяц был первым залом, мы собрали комиссию. В составе депутатских групп, депутатов создали группу да. по развитию генерального плана Мистер Пи, в котором была подписана стадником индекс на кадастровая карта и в области на 3700 гектаров. Да. Так вот, подождите, Владимир Данилович, не надо Валера, сегодня конкретно, тогда, когда пришел ваш пирог, а, подождите, Еременко, которого вы дали подания на назначение. Еременко подписал индекс на кадастровую карту на 2000 и меньше. Владимир Данилович, это ваша заслуга, и вам перед людьми придется отвечать. Я вот моя заслуга, я вам рассказываю. 4 тысячи гектаров, мы 4 года воюем по Кочубинскому, это моя заслуга. 3 тысячи 800 гектаров по Костовину, поверьте. И это будет сделано. А теперь я вашу право послушаю. А вашу праву на сегодняшний день. Ну, теперь мою правду послушайте, да. Индексная катастрофная карта была э, зарегистрирована в... Область проголосовала за такую территорию. Область проголосовала за 3800 гектаров. Слушайте, слушайте меня, это положено. Мы сейчас не ругаемся принципиально в каком году. Нет, не Мы сегодня говорим о другом, что вы сегодня не делаете ничего для того, чтобы защитить нашу территорию. Вам суди, если на пошло. А так люди, а, вы а знаете, у нас, у нас у в осталось... Я, я предлагал Владимирович, на сегодняшний день Валерий. я предлагаю конкретные меры для того, чтобы выправить эту ситуацию. Сегодняшние, как руководители, должны взять это все дело в свои руки и, и двигаться. Я вас предупреждаю об этом уже на протяжении последних полутора лет. Вы ничего не делаете. Хорошо, давайте зададим вопрос. Через год, подождите, через год, вы соберете тот же самый зал и скажете, Пеший был неправ. <как> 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 у нас в городе 3700 гектаров. Чтобы вы знали, что индексная кадастровая карта была подписана в 96 году. На какую, Есть территорию? На, какую территорию? Есть, а? на какую территорию? На какую территорию? На На 3700 гектаров. Куда 2000? Куда 2000? Послушай, я тебе скажу чи чи по чи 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 в чи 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 Владимир Данилович, Владимир я не хочу слушать бред, я хочу, чтобы послушали меня люди, которые присутствуют через зал. СМТ Кочубинская, в котором находится целочная голова, которого зовут Владимир вместе с группой товарищей, которые депутаты Ирпенская Рада, бывший начальник земельного отдела Пеши, областные депутаты взяли за вопрос и решили на свой Что вы решили? Вы решили 4... Это земля? Она Это, спорная. Подождите, Владимир Данилович, даже есть указ президента на территории Коцюбинской селочной рады 2000 гектар, указ президента подписанный, э, сделать, создать национальный парк, но на территории Коцюбинской селочной рады. Точно так же говорится о Гастомеле. Так если, на, если хочется кому-то, понимаете, так он воюет и борется за территорию. Вы на сегодняшний день на... ничего не делаете. Ну, да. Почему? Ладно, ладно. Я. Есть Я делаю то, что я могу делать. Не все я, я не все могу сделать. А если вы вхожи вот по таким вертикали, так давайте вместе сделаем. Я не могу за вас подписывать. А, Не а, Владимир Данилович. А я говорю вам об этом, об этом заповеднике, который в какую-нибудь сельскую. Мы говорим о сейчас. Мы в Генеральный план тоже. 540 гектаров вот за вот это вот, что тоже у нас было. Тоже. Вместе с вами. Разве не так? А? Владимир это плохо? Я говорю сегодня об Ирпене. Факт вашего руководства нашим городом привел к тому, что территория Ирпеня уменьшилась на 2000 гектаров. Да, Никто не знает, не Это реальный факт. Будет Сашинский, Чепеши, тут Кирова, и никто не знает. Владимир Денисович, имейте совесть признаться при людях о том, что вы на сегодняшний день довели до такого состояния. И не прилагайте никаких усилий для того, чтобы бороться за свою территорию. Значит, си державный на наземный на 3700 гектаров, выдавала и Что было что было вон, что было в Кашинске, был в Сегодня они Оце наука про які мови, що хтось це? За Ці люди які піли, кого грати не, не отак, то вони ж винесуть передні говорі про те, що сьогодні територія Чірпеня вже заставляють на якщо місцеві. вам так легше, хай буде так, як ви добрий вечір. Володя вже вечір, так? Олександр Коваленко, громадянин України.